мои размышления о мужчинах. Наблюдая несколько лет за разными мужчинами, за героями в фильмах, в том числе персонажей сказок, пришла к такому удивительному выводу. Мужчины очень специфические существа. Они любят одну женщину, собираются жениться на другой женщине, при этом спят с третьей, четвертой, пятой, шестой, десятой женщиной, используя пространство по своему усмотрению. И при этом в современном мире позиционируется, да и не только в современном, а во все века, что мужчина ⁇ это закон, это пример, это эталон которые мы должны слушаться. Но разве можно слушаться то, что повсеместно нарушает этику? То, что вечно конкурирует по, по лестнице иерархии друг с другом. Мужчины, если рассмотреть их отношения, взаимоотношения с женщинами, не ради высокой любви готовы убить, предать, обмануть или делать это все регулярно. И даже абсолютно не важно, что обманывается, в том числе и та женщина, которую любишь, обманываются свои дети, обманываются свои, там, своя жена и так далее. Только вот у меня есть вопрос. А разве это является эталоном и базой к которой нужно стремиться. И почему современные дети, современные женщины должны прислушиваться к такому специфическому эталону? Любая среднестатистическая женщина при всех ее сумасшествиях, при всех ее странностях, восприятиях этого мира, имеет хотя бы одну ценность. Например, это дети. Это ответственность перед ребенком. Тогда я понимаю, что женщины, мудрые женщины, чем старше они становятся, тем больше опыта и излечения что ли исцеление не дают этой жизни этому миру вот это просто мысли вслух ничего личного ни на чем не настаиваю просто предлагаю поразмышлять на эту тему